ребята, с вами я, Лера, и сегодня я научу вас, как слепить клубничку. Из игры «Растение против зомби». В этой игре эту клубничку называют «Клубника стрел». Он наносит небольшой, средний и огромный урон своими ягодами. Против зомби сражается. Давайте же скорее приступим. И не забудь подписаться. Слепим само тело клубнички. Слепим все необходимые листочки. Готовим улыбку и сделаем пятнышки. А теперь соберем. Начнем лепку нашей поделки с головы. Вот такую вот форму нам нужно слепить. Скатать шарик и чуть-чуть вытянуть его с одной стороны в такой кончик. И сейчас мы наметим, где у нашей клубниченки будут располагаться глазки. Сделаем два таких углубления. Глубоко такие посаженные глазки у нее. И в каждый глазик мы поместим пластиночку. Потому что глазки у клубнички вот так очерчены таким фиолетовым цветом. Теперь поместим сами глазки шарики из белого пластилина. Добавим черные зрачки. И теперь нам нужно сделать такие надбровные дужки. Такую вот изогнутую деталь мы прикрепим над одним глазиком. Аккуратно закрепляем. И чуть поменьше над другим глазиком. И один глаз у нас такой полузакрытый, как бы с прищером такой, прищуренный глазик. Мы возьмем пластиночку фиолетового цвета и вот так глазик прикроем. Это такое веко. И нам нужно теперь с вами наметить клубнике улыбку. Она у нее довольно-таки большая. Вот этот весь пластилин мы извлечем. Что у нас получилось? Теперь мы возьмем небольшую пластиночку белого пластилина, поместим ее внутрь и это, как вы догадались,
зубки. Вот. Теперь она стала еще более счастливой и радостной. Украсим же ее листочками. Два нижних листочка, небольшие. Мы закрепляем вот так. И теперь изготовим листочки побольше. Нам нужно сделать их фигурными. Начнем же ее украшать. Один листочек посерединке. И два по бокам. Вот так. А теперь завершающий этап. Надо украсить ее пятнышками. Как у клубничинок, такие семянки белого цвета. И мы эти семянки сейчас ей и закрепим, чтобы была настоящая. Ух, и вкусная же клубничка. Ну вот, клубника стрел полностью готов. Замечательно получился. Готов сражаться. Всем пока-пока. До новых встреч.